с коммунистами, которые фактически сдала Украину. Которая грабила. И в настоящее время надо, чтобы пришли к власти новые люди. Я не знаю кто, но разные уже новые люди. Если мы это не сделаем... Спасибо. Спасибо. И следующий вопрос. Надо строить иллюстрацию. Я когда работал судьей, После окончания мне говорили всякие гадости. Но я пошел работать с чтобы никто, никто, мне, ни один человек мог поклясться Богом, что не сказал, что ты взяточник или Я хочу, чтобы судьи ходили и отчитывались перед рабочими коллективами, как я отчитывался, чтобы прокурор не натирал мозоли на заднице, а был коллектив и рассказывал, как борется с преступностью, чтобы это было поставлено по всей Украине только контроль и еще раз контроль. И...